Если начинать с того, как я вообще попал вот, в зону боевых где еще летом, значит, я просился добровольцем на фронт. Несколько раз мне отказывали, потому что у меня плохое состояние здоровья, у меня сердечные болезни, хронические и суставные болезни. Значит, меня не брали, и поэтому я обратился напрямую к адмиралу Кабаненко. Он был тогда заместителем министра обороны. И при его содействии, минуя все медкомиссии, я попал в 25-й батальон, который формировался в Десне. И с 20 июня я вот проходил службу в этом батальоне. Изначально базовый лагерь батальона нам определили в Луганском селе. Это в десятки километров от Дебальцева. Там находилась основная база. Потом, по приказу командира батальона, нас, э, два подразделения, вторую роту и мою противотанковую батарею, переместили ближе к Дебальцеву. Это коммуна. Это практически при, э, пригород Дебальцева. Мы находились на, на переднем крае перед этим населенным пунктом, когда некоторые подразделения его пытались зачистить, к сожалению, безуспешно. И мы прикрывали просто отход этих подразделений от так называемой зачистки. Этот приказ, невыполнение которого мне инкриминируют, я выполнил полностью. То есть я занимал позиции так, как мне было указано, вплоть до, до последнего занятия позиций на западной окраине города Дебальцево. Значит, я там установил две пушки, остальные, подраздел... остальные расчеты так само по приказу. Я отвел просто опять в базовый лагерь, где они находились». Прибыв туда, в базовый лагерь, поставил задачу этим пушкам, прибыв туда, я понял, что люди находятся в смертельной опасности. То есть постоянные градовские минометные обстрелы и днем, и ночью. Стекол нет, дверей, окон нет, людям негде разместиться, погода тогда была очень крайне тяжелой. Дождь со снегом, с ветром, не буржуйку растопить, не приготовить горячую пищу. У меня несколько человек были с высокой температурой. Можно на меня навешать хоть 100 радиостанций, хоть 200. Но если по ним нельзя вести переговоры, это просто куски бессмысленной пластмассы. Не было связи ни мобильной, ни, ни по радиостанциям. Поэтому доложить адекватно комбату о опасности, в которой подверглись мои люди, я просто не имел возможности. До этого я с ним неоднократно беседовал. Я просил его отвести моих людей с этого детского садика, потому что они постоянно подвергаются обстрелу. На что ну, просто я не знаю, или у, у комбата не было времени, или не было возможности разобраться в сложившейся обстановке, а какого-то адекватного решения от него я не, не услыхал по потом, где мне просто держать моих людей, которые не выполняли боевые задачи. То есть они не находились на боевых позициях. Это был базовый лагерь. Мы наблюдали и миномет, который по нам стрелял, и наблюдали вкопанные танки на расстоянии около двух километров, которые мы могли поразить, в принципе. Но команды на открытие огня я так и не получил. Поэтому единственным правильным решением, которое я принял как командир, и которая, в принципе, у меня прописана в моих обязанностей согласно уставу внутренней службы, что я обязан всеми методами обеспечить защиту личного состава от оружия массового поражения, а также от других видов оружия противника. Что я выполнил? У одной местной жительницы там хлопцы мои брали воду. И вот эта женщина прибежала, меня тогда не было, я был на позициях на передке. Ну, Прибежала к хлопцам сказал, хлопцы, уходить отсюда, потому что вот на территории этой коммуны там много местных э, людей были сепаратистами. То есть ночью приходили с позиции своих боевых, приходили в, в эту коммуну в нас, ну, к своим родственникам, ночевали там, кушали и так далее. И они просто тупо предупредили, что если эти укропы отсюда не уберутся до утра, мы этот садик сравняем с лица земли. Я уходил последний это было около трех ночи. Значит, буквально через 10 минут после нашего отхода, когда мы колонну поставили вдоль дороги, очень огромное зарево было на, на территории этого садика. И по информации, которая мне поступила, там с этого здания мало что осталось. То есть, если бы я буквально на полчаса оставил там людей, скорее всего, большинство из них погибло бы. Мое единственное решение в тот момент было, и моя цель и задача это сохранить в жизни людей. Потому что мне... Для ведения успешных, эффективных боевых действий мне нужны живые люди, а не мертвые, по которым потом будут плакать семьи. Меня обманным путем закрыли, сказали, поедем в Харьков, подпишем какие-то документы, потом вернешься к своим людям. Не дали мне возможности даже какие-то сменные вещи с собой взять. Вот я месяц был практически без вещей. В чем меня взяли, вот там я и был. И то военную форму сказали сдать, купили мне какую-то там бэушную одежду тонкую. И так далее. И меня в Харькове закрыли. И боясь, потому что мои ребята на следующий день, по информации, которую мне довели, что мои ребята взбунтовались и уже хотели штурмовать ВСП Харьковское, меня в срочном порядке перевели в Артемовское СИЗО. Ну, где я находился вот до последнего времени, до решения апелляционного суда. Значит, жена у меня сейчас сама, вот представьте, каково жене и матери, у которой три человека, самых родных и близких человека, находятся на войне. То есть это я и оба моих сына. Из села, кстати сказать, село у нас не маленькое на Хмельничине. Вот за эти три волны мобилизации на войну попали только вот мы трое. Это из одного дома, это три человека. Остальные по каким-то причинам туда не попадали. насколько я знаю, и откупались, и косили, и так далее. Но это, в принципе, это на их совести. Что после этого у меня на душе, ну, вы знаете, двоякое. Во-первых, может, не, не полностью наша держава в этом виновата. В том. Конечно, я не хочу перекладывать вину, например, из себя на кого-то, почему ты тут оказался, а не кто-то другой. Ну, это, это, знаете, это может, это дело случая, может, так оно и надо, может, я чего-то не понимаю. но по крайней мере, вот сейчас в душе чуть-чуть пустовато. После того, что действительно, сколько я добивался того, чтобы попасть на эту войну, чтобы действительно реально чем-то помочь государству, чтобы выполнять боевые задачи, чтобы сохранять жизни людей. Вот такая вот благодарность. Ну ничего, я думаю, переживем и эту неприятность.